Всем привет, меня зовут Катя Клэп, и сегодня на моем канале будет милое уютное видео о том, как я провела свои каникулы. Я решила с вами поделиться своими любимыми рецептами, зимними, некалорийными, всяких вкусняшек, да и вообще замотивировать вас на позитив и креатив в новом 2016 году. Так что берите с собой чаек, укутайтесь в пледик и смотрите мое новое видео. Первый рецепт я подглядела у итальянцев и у французов, когда путешествовала. Только вместо персиков я использую мандарины, которые нарезаю вот такими вот красивыми цветочками. Ну а вместо базилика я использую мяту, потому что эти продукты чаще у нас встречаются. Выкладываем все наши цветочки в красивую вазу, посыпаем их немного сахаром. Это делается для того, чтобы мандарин дал свой сок. Также кладем мяту. И последний штрих — это ложка белого вина. Можете также использовать сильно газированную минеральную воду без вкуса. Два этих продукта подходят, потому что каждый из них хорошо маринует наш десерт, и при этом карамелизируются наши потрясающие мандарины. Все это дело ставится в холодильник на час или два и подается к столу. Попробуйте, это невероятно вкусно. Но от шкурок я не советую вам избавляться, потому что они понадобятся, чтобы приготовить глинтвейн. Литр вишневого или виноградного сока, можно напополам, разогреваем в своей кастрюльке, плюс добавляем смесь для глинтвейна. В любом магазине можно купить уже фасованные специи специально для глинтвейна. Там кориандр, шафран, имбирь, корица. По отдельности искать неудобно, зато есть вот такие вот смеси. Ну а специи у нас идут прямиком в котелок, где уже варится цедра в нашем соке. Держим на температуре 20-30 минут. Потом снимаем с плиты и томим, охлаждая где-то час. После чего подаем к столу. Ну а если вы не знаете, с чем пить свой глинтвейн, то советую приготовить Катину фирменную шарлотку. Все, что нужно, это 4 яйца, 170 грамм сахара и мука 100 грамм. Все это периодично смешиваем, хорошенько взбивая. Чем пышнее получается тесто, тем оно круче всходит уже в печке. И еще понадобится 2 средних яблока. Ну, конечно же, сейчас у нас не сезон Антоновки, и яблоки все безумно приторные, зимние, поэтому я решила эту проблему с кислинкой тем, что я добавляю мороженую черную смородину. Я люблю ее много, чтобы шарлотка была терпкая, интересная и вкус играл. Ну а если яблоки попались совсем не ароматные, то в тесто я добавляю баночку яблочного детского питания. Оно как раз и дает вкус и запах всей этой шарлотки при выпекании. Ставим на 180 градусов и выпекаем час. Ну а если у кого-то разгрузочная неделя после праздников, а все-таки хочется сладенького, купите себе вот такие пачки желе. Это элементарно и очень вкусно, и мало калорий. Разводите желе в кипятке и нарезайте свои любимые ягоды. Все, что есть сейчас в магазинах, это клубника и голубика, но этого хватает, чтобы поднять себе настроение и получить хоть какой-нибудь витамин С. Всю эту красоту раскладывайте в прозрачной посуде и после чего заливаете желе. Это выглядит безумно красиво, невероятно вкусно и очень мало калорий. Каждую зиму после Нового года я налегаю на такие десерты, потому что не позволяю себе есть лишнего после конфет и всяких таких сложных штук. Ну а после любого десерта нужно все растрясти. Так что вот я, например, все выходные и свои праздники провела на улице. Я ходила в кинотеатры и вообще гулять с друзьями. Они меня вытаскивали, потому что я нашла для себя... Просто открыла заново. Я разрешила себе посмотреть всего Шерлока и с удовольствием смотрела целыми днями. Если бы не мои друзья, вообще бы не вышло. Сказать, что я кайфовала все эти праздники, не сказать ничего, потому что я могла носить наконец-таки свой рождественский свитер и просто кучу всяких украшений, потому что я их безумно люблю. Чем больше, тем лучше. И ты не выглядишь крипи, потому что в Новый год можно носить все блестящее. Или, например, я оделась в Marina and the Diamonds и так встретила Новый год. И вообще, я в своем макияже использую огромное количество сейчас блесток, всяких хайлайтеров, блестюшечек, красивеньких, чем больше, тем лучше. Даже приклеиваю стразы на ежедневный макияж, потому что я хочу себя радовать. И да, красная помада — это праздники, правда я не умею пользоваться, поэтому я всегда ее растушевываю пальчиком, как делают это кореянки, а оставшиеся продукты наношу на щечки. Так не надо покупать лишние румяна. И если кто-то заметил мой потрясающий маникюр рождественский, то я вам сейчас покажу, как его делать. Все, что вам нужно: чистые пальчики, нелюбимую кружку с водой, крем для рук и ваши лаки, белый и красный. Поочередно в кружку капайте белый, потом внутри красный и опять повторяйте 4-5 раз, чтобы у вас получилась такая карамельная конфета из цветов. После чего берете иголочку и рисуете незамысловатый узор, после чего в ход идет крем для рук.
Вы мажете весь палец, кроме пластинки ногтя. И происходит такое вот странное действие. Вы ныряете своим пальцем под узор и поднимаете его. Тем самым узор остается у вас на пальце. А все остальное вы легко снимаете палочкой или ватным диском, потому что с крема все соскальзывает. Если где-то что-то осталось, то можно аккуратно снять ацетоном. И если кто-то будет воссоздавать мой маникюр или мои рецепты, присылайте, пожалуйста, мне фотки в Твиттер, буду ретвитить и отвечать, мне будет безумно приятно. Ну и, собственно, мои каникулы прошли так, мы с Изюмкой валялись еще. Ну, а если вы не считаете, что это видео достаточно было позитивным и креативным, то вот вам, пожалуйста, Изюмка в рождественском свитере.